Упало два снаряда. Я была в комнате. Я зажалась в угол. Ну, это было уже темно. Я пошла до женщины, там с этими женщинами переспали у женщины. Утром прихожу, как зашла, а это вообще. Как я живая осталась, я не знаю. Может, 200-300 выехало сюда. А потом вернули. Просто у нас туда 10 дней не было света в селе. А потом свет сделали, люди по большому счету все вернулись. Нам один на автобус. Два и раза нет. я был день. день три раза. Не надо да. два раза. Раз один днем да. и вечером. Чтобы да, да, да. Да, да. люди на работу, с работы. И вы приехали. Если Надо вам скупиться в аптеку, поехать в больницу, чтобы да, вы да, приехали да. днем. Пусть поймут они нас, в конце концов, пусть уберут это вот. Блокпост. Нет, это не блокпост, вот это эту границу пусть убирают. Таможни убирают. Тамони, пусть убирают эту туда. Середина села, там может не должна быть. в, Мезу... в... Украине. Да, Это в Украине. Таможня. Вот, в я должен там Украина. может. По середке, по середке, что а да может быть за границей. Туда выгонять ее. С питьевой воды нету, мы покупну. Вот верьте, хоть, верь хоть не речки тягаем, на... пьем. <плес> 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 нет, соды нет, масла растительного нет. Это нет. нет. Так, ну, а те... Я даже за самое необходимое, вот вода в бочке, 5 января привозили последний раз. Дело в том, что пока начался еще с августа месяца, как-то месяц-два мы пытались и завозили нам хлеб из Новозовска и из Мариуполя, потом практически Мариуполь боялся ездить и я возила своей машиной хотя бы даже хлеб и самые необходимые товары потом оказалось что мы должна была регистрация быть украины а мы и не Днр и не украина в волноваху невозможно потому что у нас мост взор мы не могли поехать оформиться как предприниматели а если мы оформимся в ДнР то украина говорит вы не нам платите налоги а платите налоги днр.